темном голубом эфире золотая плавала луна. В серебряной своей порфире, блистающей с высот, она сквозь окна дом мой освещала. И палевым своим лучом золотые стекла рисовала на лакомом полу моем. Сон томную своей рукой метиты различные рассыпал, кратя забвение росою моих домашних усыплял. Он видел, как сие божественно светило, на высоту небес внесло свое чело, и пропасти лице лучами расцвело. Открылось морей огнисто протяжение. И счастлив лишь собой самим, кто сердце чисто, совесть праву, и твердый нрав хранит свой век, и всю свою в том ставит славу, что он лишь добрый человек.